Привет, вы догадали Лида Аби, как вы поняли, Дрэм Май лиф. Это моя жизнь. Родилась я 2005 года, 11 мая. Сейчас 2016 год. Я всегда была прикольненькой девочкой. Меня мама всегда называла Лидара. Помню, один раз я, мы поехали в роддом с моей сестрой и моим папой. Я так удивилась, когда увидела братика. В, третьем классе, ой, в первом классе я пошла в школу. В третьем классе я поняла, что школа это ад. До третьего класса я учила в сельской школе. Потом я уехала. Я пошла в новую школу. Как новенькая, я боялась. Когда я зашла в класс, меня сразу окружили девочки и мальчики. Спрош... Э, говорили, как тебя зовут? Привет. Потом мы поселились в квартиру. Я живу на пятом этаже. на Пятнадцатая квартира. Я всегда училась на, пятер... на пятерке с плюсом, на пять и на четыре. Но иногда бывает, но иногда бывали тройки, косяк. Ладно, пока. Я вас люблю. Пиши, подпишись на мой канал и поставь лайк. Всем пока.